Всем привет! Вот как видите перед вами 3 электродвигателя от стиралки. Они, как видите, все разные. Первый электродвигатель 1969 года, грубо скажем так, 70-х годов. Второй электродвигатель 1988 года, скажем так, 90-х, 80-х годов. Третий электродвигатель самый современный, 2000-х годов. Они уже свое отработали, отжили. И теперь давайте мы их разберем. Значит, посмотрим, какая у них конструкция и сколько они содержат и каких металлов. Потом эти металлы рассортируем и посмотрим, сколько можно получить денежек за данные двигателя, если их по отдельности сдать на металлоскупке. Я думаю, будет это интересно и вам, и мне. Пожалуй, начнем с самого старого электродвигателя. Данный электродвигатель очень старый. Все гайки, болты соржавевшие до такой степени, что их уже открутить невозможно. Поэтому я просто разрежу их болгаркой. Здесь, как видим, сам статор запрессованный в корпусе. Надо разрезать болгаркой и достать статор. Запрессовано от души. Очень тяжело было достать. Ну вот и сам статор. Разбираем следующий. Вот и все. Разобрались. Двигатель. Дальше будем разбирать третий наш двигатель. Это самый современный, 2000-х годов. Разобрали последний электродвигатель. И теперь давайте посмотрим и сравним, какая у них конструкция, хотя бы визуально. Итак, как видим, вот первый электродвигатель, вот якорь, подшипнички, статор вот такой, довольно немаленький, и алюминиевый корпус. Вот второй двигатель, вот подшипнички, вот такой якорь, довольно огромный, и как видим, очень огромный и самый большой статор. Также корпус алюминиевый. И следующий электродвигатель у нас самый современный. Подшипнички, сам статор, корпус алюминиевый также.
и сам вот якорь, ротор. И здесь, как видим, уже на самом якоре, роторе, так скажем, вот есть медь. Здесь на якоре нету меди. Так как эти первые электродвигателя, они асинхронные. А этот электродвигатель коллекторного типа, поэтому у него и сам якорь, на котором есть сам коллектор, вот, и медь. Вот как выглядят статора по отдельности, самый старый, самый новый. Теперь разобрались, что, где и как. Теперь давайте выберем со статора якоря медь. Ну вот, я выбрал медь из каждого двигателя статора и плюс с якоря. Как выбрать медь из статора или якоря, ротора, любого, неважно какой конструкции, можете посмотреть, у меня на канале есть видео, как это сделать, если кому-то интересно. Вот сколько алюминия получилось, черного металла и вот меди с первого электродвигателя, самого старого. Вот сколько алюминия, черного металла и вот сколько меди со второго электродвигателя. Вот с третьего электродвигателя, вот сколько алюминия, черного металла и меди. Теперь давайте эти все металлы свесим по отдельности и посмотрим, сколько каждый двигатель содержал в себе и каких металлов по весу. Итак, первый электродвигатель. Как видим, черный металл 3 килограмма ровно. Второй электродвигатель 3 килограмма 600 черного металла. В третьем электродвигателе черного металла 2 килограмма 700. Как видим, у меня весы многотоннажные, и они 1 килограмма не покажут. Так, чтобы взвесить медь или алюминий, мы свесим перед тем вот эту болванку. Как видим, ее вес 4800. И та разница, которая будет в весе, это и будет вес меди или алюминия. Алюминий первого электродвигателя. И как видим, в первом электродвигателе 800 грамм алюминия. Как видим, во втором электродвигателе тоже 800 грамм алюминия. Как видим, в третьем электродвигателе тоже 800 грамм алюминия. Как ни странно, все три двигателя содержат по 800 грамм алюминия. Итак, как видим, в первом электродвигателе 800 грамм меди. Как видим, во втором электродвигателе меди 900 грамм. Как видим, в третьем электродвигателе 500 грамм меди. Теперь, когда мы узнали вес металлов, каждый индивидуально в своем регионе может посчитать, сколько бы получил денежек, если бы сдал бы эти металлы по отдельности на металлоскупке. В данном видео мы узнали, какая конструкция, с чего они состоят, как разбираются, какие металлы содержат и в каком количестве. Я думаю, было интересно это увидеть и мне, и вам. А на этом у меня все. Всем спасибо за внимание. Всем пока.